Так, друзья, хочу рассказать о печке. Печь-камин Селинга фирмы Мета. Почему решил снять этот ролик? Потому что когда покупал ее 3 года назад, не было ни отзывов, ни роликов, как она горит, как она греет. Вот решил снять. У меня 3-й сезон. Вот только что я затопил ее 5 секунд назад. Открываем дверцу. Вот видим, тяга хорошая, да? Эти колоснички все открыты. Наверху открыто. На трубе открыто. Ну, вот так вот она горит. Растапливается неплохо. И зимой, и весной, и осенью. Мощность печки 8 киловатт. Она у меня стоит в комнате. Напротив двери в кухню. Обогревает и кухню, и комнату. Довольно-таки быстро. Вот. Через 30-40 минут горение печи становится тепло. Плюс у меня есть теплые полы и электроконвектор. И через 2 часа в доме становится жарко. Даже при температуре минус 10, минус 15 градусов на улице. Ну вот так вот мы видим, отлично взялось пламя, да. Обычные березовые дрова. Прикрываем дверцу маленько. Вот. Производитель пишет, что длительность горения до 8 часов в режиме тления. Ну, у меня не получается так. Но 5-6 часов тепло от нее идет стабильно. Вот. Вот видим, что хорошо взялось. Заднюю стеночку, да, у меня из бруса, заднюю стеночку я закрыл листами ГВЛ, а под листами ГВЛ к самой стене у меня прикручен, как он называется, вермикулит. Вермикулит. Вот стенка не греется, расстояние до нее совсем небольшое, ну, буквально там 10 сантиметров, 15 может быть. Даже при интенсивном протопе стенка не греется. На полу у меня в цвет моего ламината лежит керамогранит. Можно было подальше. У меня всего получается на 2 плиточки вперед. Вот эта часть вот тоже нагревается. Поэтому можно было бы и подальше это сделать. Ну вот, видим, печка разгорелась. Прошло чуть больше 3 минут. Горение уже интенсивное. Горение интенсивное. Сейчас подождем. Когда она разгорится, начнем прикрывать поддувало. Начнем прикрывать трубу, чтобы тепло не уходило на улицу. И будем уже обогревать помещение. Ну вот, прошло чуть более 5 минут. Горение интенсивное. Для того, чтобы тепло не уходило на улицу. И сейчас прикроем шибер. Вот, сразу видим, что пламя стало потише, что оно стало равномерным. Горит неплохо. Но я думаю, что еще минут через 5-7 я прикрою вот эти вот колоснички. Вот. И потом, когда станут красные угли, я прикрою и вот эту вот заслоночку, которая создана для того, чтобы не коптилось это вот стеклышко. Но стеклышко, как мы видим, все равно коптится. За 2 года оно закоптилось. Ни разу я его не чистил. Не сильно, но копоть есть. Вот. Цвет в печке не изменился. Как был графитовым, так и есть. Ничего нигде не облезло. Труба у меня сначала идет одностенная. Очень хорошо нагревается, отдает тепло. Ну а дальше вот такой вот тормозочек идет через потолочную разделку на 2-й этаж, через крышу. Длина дымохода в общей сложности от печи до крыши получилась
почти 5 метров. Вот. На втором этаже труба открыта, сделаны отверстия для обогрева второго этажа. Тоже неплохо прогревается. И вот видим горение, да? Стало равномернее, но тем не менее тепло уже от нее идет и идет хорошее. Ну все, всем успехов, рекомендую данную печку. Кстати, внизу есть дровничок такой, чтобы дрова сохли. Дров влазит немного, но на полноценную закладку входит. Вот она у меня была полная. 4 поленца я положил в печку, еще 2 остались. Вот такая вот неплохая вещь. Могу показать сейчас. Перекрою нижний колосничок, да, поддувало. Вот, горение стало еще менее интенсивным. Но существует опасность, что если дрова плохо разгорелись, что может все затухнуть, тепла сильно мы не получим. Ну вот, рекомендую. Сейчас такая печка, по-моему, стоит около 30 тысяч рублей. Я ее покупал за 24. Еще получил небольшую скидочку. Вот тут видно небольшая вмятинка. Вот такая вот вещь. Все, всем спасибо.